Я на колядку <свят> Сегодня а -а -а -а. на патриаршах будет очень интересная история. <свят> да. <свят> да, ну петь я вам не буду, ребята. Ну не буду. Вы озвучиваете, отзвуч... да, что-то? Да, как это Говорят все радиостанции Советского Союза. Москва сгорела, ебеням Димин? Охренение! Знаешь, на кого похож? Радио Сергей сидит На кого? На кого? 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 Смотрели сериал Кухня? Нет. Ну российский? Нет. Я я в Соединенных Штатах. Я живу в Соединенных Штатах. Ну я понимаю, о чем речь идет. Ну есть такой сериал, да, калька с американского, с нашего. Он американец? Ну, вообще-то я украинец. Почему ну, почему? Вот так, так сложилось исторически. Я украинец, но живу в США уже 30 лет. И как там дела? Все нормально? Ну, в России? В России говно. Что у вас там? Все наши туда рвутся. Ну, а куда, ребят? Россия пытается поработить все бывшие советские республики. И сейчас она борется именно с Украиной. Если, не дай бог, ляжет Украина, все бывшие республики станут частью нового Советского Союза и будут снова порабощены. Никак иначе. Вспомните фильм про белое солнце пустыни. Там же показаны представители народов Средней Азии, как какие-то бандиты и убийцы. А бандиты-убийца Сухов, который пришел их убивать, показан героем. Вот это все пытается вернуть э, Путин. Вы откуда сами? Мы вы с Узбекистана, но близко к России. Соседи. Правильно, правильно. А я родом из Украины. И если не дай бог Украине не удастся сдержать этой войны, а им удастся с нашей помощью, то следующим будут республики Средней Азии, Балтии. Именно так. И опять снова станет русский Ваня Сухов, негодяй, героем в кино, а представители ваших и моего народа станут бандеровцами, маджахедами, ну и так далее. Бандитами. Все перевернется с ног на, на голову. Поэтому, ребятки, не забывайте свой язык, не забывайте свою культуру, свою религию, свои песни, своих предков, главное, не забывайте. И тогда все будет. И тогда все будет нормально. Вы должны понимать, что главный враг сегодняшней планеты – это Россия. Именно она несет войны. Но да, в любом случае, как сказать, нашему роду это преподносится совсем иначе. Так, кажется, Понятное это... дело, потому что ваше руководство очень сильно зависит от Москвы. Фактически ну... пытается продать вашу родину Москве. Лишить ее независимости, лишить ее самостоятельности, идентичности, лишить культуры. Вы же наверняка слушаете русские песни в большинстве своем, правильно? Да, ну, кроме русских мы ничего не слушаем. Вот, вот в этом-то и беда, потому что на вашем радио ставят э, в основном песни из Москвы, а ваши артисты и пробиться не могут. А я больше, чем уверен, что среди вашего народа огромное количество талантливых людей, музыкантов, поэтов. Но просто им пути нет. Москва не дает им пути. И не даст. И не даст. Ну, да, буквально да, буквально недавно Путин к нам приезжал. Буквально недельку назад, плюс-минус. Но я вам об этом и говорю. Поэтому все мы, вот мы американцы, вы из Узбекистана, ребята, все мы люди, которые пытаемся быть свободными, должны сегодня помать, помогать Украине помогать. Не делать за них, а помогать им. Потому что если им не удастся, то этот мир станет совсем другим, не очень хорошим. Вернутся лагеря, вернутся преследования, вернется очень много того, о чем хотелось бы забыть в 21 веке. Но некоторые представители Москвы ради своей власти готовы уничтожить мир именно поэтому мы помогаем украине именно поэтому вы кстати владеете своим языком родным ну украинским языком несмотря на то что я несмотря несмотря на то что я гражданин сша уже 30. уже лет 30 как еще да, лучше в США. Да? В США лучше, потому что свободнее. Так становитесь вы свободными. Стремитесь к этой свободе. Посмотрите, как бьются украинцы. Просто бьются, как львы. И мы им поможем. Если захотите, и вам поможем. Давайте. Пока. Може, щось і вплинув. Може, щось і вплинув, тому що вони дешеве м'ясо для них. Саме так, Романче. Але наше завдання зробити так, щоб вони поки що не пізно, їм ще не пізно, почали думати, хоч трохи почали думати.